что нужно комментировать и победы, и поражения. Да? Вот, чего не хватило, за счет чего сегодня сборная Украины все-таки проиграла? Ну, чисто проиграли подачу-прием. Все. На, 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 на блок сыграли лучше, чем наши оппоненты. На... на, на, на... Нападение тоже лучше, блок тоже лучше, защите тоже, повторные мячи нападали больше, чем наши соперники. Но на подаче, там если у нас было 14 ошибок и 5 эйсов, то у них было 9 ошибок и 7 эйсов. Ну, там И по приему, да, у них 60%, а у нас 31%. Вся разница. И это ну чисто, там уже не надо ничего с лишнего придумывать. Это и было главное причина проигрыша. Конечно, третья партия изначально там немножко надломили психологически, но рад, что команда проявила все-таки характер, восстановилась и довела концовку. Но немножко не повезло концовке, да, была уже игра в наших руках. Там достали, да, из без, безнадежного результата 10-16, 16-16 сделали, да, характерно боролись даже за каждый мяч но это это можно отметить как такой небольшой плюсик для нас что сумели стать на ноги после нокдауна у нас сегодня он, по большому счету не играл первый темп в а связи с тем что как раз приема нет ну приема не хватило да ну 31 процент это недостаточно конечно да ну будем работать завтра возвращаемся в зал третий партий в последний да то есть мы вывели киселюка поменяли Старожилова, вывели Рябуху, да? да? Это было уже от безнадежности, или вы усиливали, в принципе, игру? Нет, безнадежных ситуаций не бывает. Игра закончилась на 25, поэтому, поскольку там ну, поставил Теселька сначала, да, под, э, чтобы усилить прием, немножко, да, и он, он ну как, на своем уровне сыграл, да. Ну, плюс Ковальчака, да, поставил, чтобы эмоционально постарался завести команду, да, и, потому что он эмоциональный игрок, и он это может сделать. Ну и, в принципе, он этим и справился, да, команда вы видели, поднялись эмоционально и сыграли эмоционально. А по большому счету, вот опять же, в конце уже достигли, да, третьей Да, но ну, там, Родиско я говорю, подали. немножко не хватило опять, и да? не хватило, вот, наверное, три подряда было не подачи. да? Вначале да. не подал там и, и Буха, там не подал, хотя подавал, в принципе, планер такой, ну, то есть, да. на сильную подачу. Потом и тупчи не подал, по-моему, и потом да. Ну, это психологический момент, да, когда хочется уже, думаем о том, чтобы не ошибиться, да, чтобы а, вот, подача все-таки это первое оружие, над, над которым все-таки надо давить противника и... Против сильной подачи лучшее, лучшее лекарство – это сильная подача, да, но мы сегодня это лекарство не используем. Завтра еще играл с Венгрией. Конечно. Ну, по Венгрии мы знаем, информации достаточно. Здесь две игры, и до этого уже две игры. Будем настраиваться, конечно, и идти и биться за... Опять же, да, нам важно сейчас в первую очередь биться за каждый мяч, за каждое очко. И там уже какой результат будет в конце, но это уже посмотрим. Если заслужили, выиграем. Если нет, значит не выиграем. По почему счету Венгры опять-таки, да, то есть славятся чем? Да? То есть у них три забивных игрока первые темпы практически тоже не играют, да, Олег? Ну, посмотрим, да. Ну, день на день не похож, потому что сегодня, например, дача, э, пасующий дачан, да, сначала старался нас удивлять. Играл не так, как он привык. Они ни разу не забили из этих ситуаций, но он все, -таки, все равно немножко нам дал ну, пищу до размещения, да, старался нас выдернуть из зоны комфорта. Но они с этим не справились, в принципе, с ситуацией, но в конце концов это сыграло им на руку. Спасибо.